Черт, как я это делала? Вот так? Да, в две руки. Так, в две руки. Стоп. Во, вот это. Пожертвовать рунами и вернуться... Я тебя ненавижу, гадина ты такая стреляющая. Я призываю тебя. Ура! Ура! Подбога! Обузив систему. Да почему вы меня бьете? Тут коробочка. Бейте коробочку. А мужика. Ладно, нет, мы не успеем за 3 минуты. Ладно, бежим вперед, бежим вперед. Логично, потом успею. Ползем. Я уже ползу, если что. No way! Серьезно? Серьезно? Здесь? Все это время он был здесь? В этой комнате? То есть я просто пробежала дальше, потому что думала, что здесь целая куча, толпа людей. No way. No way. Спасибо большое, коробочка. А я говорил, ты вполне сама добежала. Я смогу подпрыгнуть? Бесшумно. Блин. Черт. Никто не сагрился? Нет, сагрился. Так, нормально, нормально. Хорошо, идем. Так, здесь вроде бы больше никого нету. Ага, я тебя вижу. Так, хорошо. Этого тоже убили. Так. Стоп, там еще 2. Хорош. Так, этих тоже убила. А где? А куда дальше?
Вот сюда, что ли, вниз? Ну да, походу. Ой! Я перепрыгнула. Как мне вот ту птичку? Ты офигела, блин, птичка. Фига себе, она крутилась, вертелась, еще и бочку кинула в меня. Я, блин, тебя вижу, тварь. И тебя тоже вижу, тварь. А тут, интересно, стелс можно? Нет! Стелса нет! Одна птичка убила другую птичку. Изи. Туда тебя, птичка. Так, так. Я хоть туда, интересно, иду? Ну тут какого-то логического... Так, птичек я больше не вижу. О, тут что-то есть. Hello, it's me. Ах ты, собака сутулая! Их можно скипнуть, если прыгнуть на крышу. Куда? Вон туда? К вот тем челикам? Да! Господи, у меня получилось. И, короче, я вывернула максимально руку. У меня теперь она, правда, немножечко болит. Ну ладно. Так, я вижу еще одну птицу. Похрен, не иду туда. Ладно, я надеюсь, что пока что мне не нужно будет прыгать. Я так понимаю, мне нужно куда-то вот сюда прыгать, надеюсь. Блин, забраться. Вверх, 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 вверх.
Ах ты да... No way, не трожь. Он за мной ползет. А я могу его скинуть отсюда? Нет! Ну нет! Тихо, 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 тихо. Стелс. Стелс. Уходи отсюда. Уходи отсюда, злая жопа, блин. Нет, налево. Пробегай за монстра, там лифт в двери. Ёперный театр. А что с этим делать? Я 2 монстров не задоджу. Хороший. Нет, нет! Ну почему они такие? Oh shit. Here we go again. Когда ты уже запомнишь, что нельзя безнаказанно потрепать анус рыцаря. Да в смысле, блин? Этот рыцарь, блин, это пипец. Ну, типа, у него должна быть какая-то слабость, хоть какая-то. А так получается, ну, типа, я не могу нормально пробежать сквозь него. Используй руны в инвентаре и покупай зелье. Нет. Я не сдамся. Я добегу. Все, сейчас мы его обманем. Подождите. Сейчас он пройдет. Уходи. Уходи, гадость. Так. И теперь я просто бегу налево. Сорян, босс! Мне сказали бежать. Рычаг! А, стоп, все нормас. Так. Стоп, что? Мы вернулись обратно? Мы вернулись обратно? А? Не понял. Так. Призываю. Коробочка, приди. Коробочка, приди. Fair enough. В какой-то степени он, конечно, мне помогает, но у босса становится больше хп. И тем самым, типа... Ну ты, конечно, коробочка, да. Это сейчас было такое. О. А я думала, это босс, а это лохич подзаборный.
тихо, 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 тихо. Да. Ну. Да, уходи, уходи, уходи. У меня хилки нету. У меня хилки нету. У меня все. Я все, я Дедге. Я лох подзаборный. Я лох подзаборный, коробочка. На, получай забор. Нет! Нет! У меня хила нету, что делать? Оу, ну, там большая жопа! Но. Я спряталась. А если я умру, коробочка исчезнет, я правильно понимаю? Блин, а где мой лук? Блин, надо было подбежать и добить, и сказать, видали, что могу. Что это? Картина какая-то. Коробочка, ты же понимаешь, что я не жилец? Ты же понимаешь, что с таким хп я не... Стоп, это что такое? Это что за красный чел? Это что за красный чел? Он еще что-то умеет делать. Я спряталась. Меня здесь нет. Я в домике. It starts with one. I don't know why. It doesn't even matter how hard you А что делать? Помогать и умереть? Или стоять и хихикать? Челик полностью здоровый, кстати. И, кстати, коробочка, если что, умирает. Ладно, давай! Нет! Коробочка умер! Гайс, у нас проблема. У нас есть проблема, коробочка умер. Кто это? Почему я не могу его ударить? Стой и наслаждайся, как коробочку. От 1 до 10, как вы думаете, коробочка сильно меня там ругал? Мне кажется, сильно.
на меня там отзывал, сказал такой, стоит лисявый, ржет. А что это за челик красный вообще? Что это? Что это было? Призывай? В смысле? Там опять этот будет красный челик. Кто это? Почему он призвался? Это другой игрок? А почему он призвался? Я его сюда не призывала. Я запрещаю его руинить мне игру. Я сама себе ее руиню прекрасно. То есть, типа, из-за того, что коробочка ко мне пришел, ко мне могут прийти другие челики, и они могут руинить мне игру специально. Нифига не круто. Вообще не круто. О, нет, там большие челобаки. Да, я вижу, что там... А тут все еще нельзя, да, призвать лошадку? Хилимся, хилимся. Ну, добейся. А чё я так мало наношу урона? Прям вообще очень мало. Вам так не кажется? Пока они не начнут одни и те же фразы повторять. О, нет, там босс. Я не могу пройти. Ну чё, ребят, мы идем траить без коробочки или идем с коробочкой? Выбирайте. Можешь и сама. Ну чё, пусть чат решает. С коробочкой или без? Вы хотите увидеть мои страдания или чуть-чуть послабее страдания? Ну, я думаю, страдания все равно будут. Ладно, давайте мы хотя бы, ну, посмотрим, кто это. Стоп! Снова этот засранец? Нет, стоп, это не он. Это Годрик, да? Или стоп, или кто это? Ты кто? Да, это он. Но, блин. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Сейчас это будет больно. Ты, человеческая многоножка с многоручками, ты офигел, блин? Столько много рук иметь. А, тихо, не вибрируй, не вибрируй. Блин, какой он стрёмный. Эй, это больно! Это шотает штука! Эта штука шотает! Блин, надо было потратить все мои эти...
Подождите, надо было потратить все мои эти штуки. Да ты чё, издеваешься? Четыре косаря! Что это? Фу! Это что за... Баботи, добро пожаловать. Привет, привет, привет. Всем ночки, тебе тоже. Хорошей ночи. Блин, не, ребят, я уже подустала. Я просто чисто физически не могу, у меня уже рука отваливается. Давайте на этом закончим. На этом чертовом Годрике. Честно. У меня уже запястье отваливается просто. Я думаю, мы и так неплохо сегодня пострадали. Я так вообще пипец как пострадала.